Если для каждого из нас будет такая возможность и выбор между мешком золота и табличкой из 5 законов богатства, что мы с вами выбрали бы? Конечно же, большинство из нас выбрали бы мешок денег или золота. Многие не понимают, что мудрость ценнее денег. Ведь много знаем людей, которые выиграли миллионы, но через 10 лет снова обеднели. Лишь единицы выбирают табличку, то есть мудрость, которая была написана на века. Но мудрость, которая написана на глиняной табличке Вавилона, может сделать вас безмерно богатым. Давайте же узнаем о 5 законах, сделавших Вавилон самым богатым городом, а их граждан безмерно богатым и самодостаточным. Золото тянется к тому, кто откладывает 10-ю часть своего заработка, обеспечивая будущее себе и своей семье. Золото работает в полную силу на мудрого хозяина, который выгодно вкладывает его в дело. Золото нуждается в защите, а потому предпочитает осторожность и советы мудрых людей. Золото не любит, когда его заставляют работать в той области, в которой человек несведущ. Золото ускользает от тех, кто вкладывает его в авантюрные и непродуманные проекты, воплощая романтические грезы о богатстве. Если вы на самом деле хотите стать успешным и богатым, вам надо не просто прочитать эти 5 законов, а применять и знать их наизусть. Напоминать себе каждый день эту мудрость. Мудрость, которая дается мудрецами, будут актуальны тысячелетиями. Давайте применим на жизненных практик этих законов. Если вы откладываете в месяц $100, то через 10 лет ваш капитал будет $12 000. Если половину откладываете, то естественно будет $6 000. Если не работать в течение 5 лет, ваши сбережения вас просто-напросто накормят. Это первый закон богатства. Но признайте, что $12 000 это мертвый капитал, если оно просто стоит. Ваш созданный капитал должен работать и приносить доход. Создайте какой-нибудь проект или бизнес, или инвестируйте свои деньги, чтобы они умножались. При мудром вложении ваш капитал может вырасти в десятки раз больше. И это как-никак $120 000. Золото нуждается в защите и потому предпочитает осторожность и советы мудрых людей. Ведь поэтому создается сейф, банковские карточки и многие программные банковские защиты, счета денег. Ведь при неосторожности можно не только потерять деньги, но и время и труд. Деньги на самом деле не могут работать с незнакомой областью. Допустим, вы доктор или инженер, но вкладываете деньги и занимаетесь перепродажей автомобилей, то, естественно, вы обанкротитесь. Вы должны знать ту область, в которую вкладываете деньги. Пятый закон богатства. Золото ускользает от тех, кто вкладывает его в азартные и непродуманные проекты. Если вы на самом деле совершаете подобный поступок, богатым вам не стать. Это принесет вам разочарование и неуверенность в себе. Это может быть азартные игры, лотереи, большие проценты и непродуманные проекты. Вы нигде не увидите миллионера среди таких игроков. Соблюдая эти 5 законов богатства, граждане Вавилона стали самыми успешными и богатыми, а Вавилон стал самым золотым и историческим городом. Так что действуйте и подпишитесь на наш канал, если хотите изменить свою жизнь с нами.